Всем привет! Суббота у нас сегодня. Такой сильный ветерок. Кинул голубея. Сейчас посмотрим. Кое-кто сел. Кое-кто борется с ветром. Это будет хорошая тренировка. Вот даже взять, видите, вот кто-то так с оттяжкой, ну скажем, над домом стоит нормально. А кого-то подуло. Вот вам, пожалуйста. Кто слабее, того подуло. Кто посильнее как-то, тот это. Тут вроде как для всех ветер один. Причем были они, я их кинул кучки сразу. И вроде как всех начало немножко дуть. И потом куча основная откололась как бы от этих. А те начали как бы сдуваться. Так, ну что, на них я... Ветерок, конечно, сегодня сильный, действительно сильный, вопросов нет, но как раз это и есть тренировочка. Это и есть вот эта та тренировка, которую я ждал, вот эти ветра. Вот он тот черный. У меня в последнем ролике полетом, именно ролик с полетом, он отлетал, то почти в точке забрался. Вот опять он вверху. Хотя он пару раз там крутнулся. А вот, кстати, те, кого сдуло. Слабенькие. Вот он. Тот, который первого, которого потянуло, но не пойму я честно, кто это. Это, по-моему, кто-то там по машине времени какой-то меньшенький. А это Вани Коробца. К нему чуть-чуть прицепилась. Ну, они молодцы, видите, подошли. Их вроде сдуло. О, подул вообще сильный. Тех заложило конкретно. Посмотрите, какой подул. И голуби сложились конкретно. И высоту сбили сильно. Сильно сбили высоту. Чуть-чуть подпаривает у нас, конечно. Вчера дождь был целый. Вчера, говорю, сегодня ночью был целую ночь дождь. Хороший такой шел. Вроде утром прохладно было, но, к сожалению, утром... Сейчас 3 часа дня. Утром у меня не было возможности погонять. Ну и молодцы, ничего. Вот их сильно заложило. Да, низом, но прут домой. Прут домой, это уже хорошо. Вон рябенькая вот эта вот, которая выделяется одна с краю. Сложились, смотрите, конкретно сложились. Вообще, вон они прут уже над деревьями. Чуть далеченько, но прут. Так, пойду я чуть-чуть потрушу голубей, потом включусь. Потрусил голубей. Парочка, вот она уже. Хорошо было. Большой оттяжечки было. Ну как большой, ну хороший такой. Я перетряхнул и подкинул четверочку, они в ящике оставались. Четверочка так вроде начала была в гору набирать. А эти низом подошли. Ну ничего, такие маячки кинул. Четверочка вроде выше сейчас. А эти низом добрались. Молодцы. Это вот этот черный со вставкой. Три пера у него белых со вставкой. Вот тот, что, кстати, пару раз вертанул на видео. Вот это он. Вот это он. А знаете что? Я вот говорил, что оно там вроде не передается по наследству. А, по-моему... Если я не ошибаюсь, Владимир Фокин мне писал, что до 6 поколений может передаваться. И вот это, кстати, внук вертухи. Вот я посмотрю все-таки теперь дальше на него и присмотрюсь вообще на остальных, все этот род, как он будет. То, что он показал себя как летчик, это уже, то есть он уже еще, я же говорю, только отпищал, я в том тогда ролике говорил, недавно он отпищал, он, видите, он еще видно, что он маленький. Ну как маленький. Понятно, что он, пушок на него, на голове уже нет, о, эти уже низко. Пушка нет уже на голове. Ну, отпищал же. То есть, но при этом он еще молодой, еще 3-4 плод, они еще не оторваны никто, погод не было. Сейчас только вот подули ветра, начал их кидать. Он сходу начал себя показывать, но при этом на том видео он вертанул пару раз, действительно вертанул. И это внук вертухи. Вот и поглядим.
случайность это или все-таки это действительно гены берут свое. Ладно, эти уже на посадке. У этих борьба с ветром закончилась. Пойду еще следующих кину. Сильный, конечно, ветер. Действительно сильный. Видите, он какой. Но лучше такой, чем его отсутствие. Пусть лучше сильный, чем слабый, в любом случае. Они борются, развивают дыхалку, набивают крылышко, мускулатуру развивают. Так, это кто был? Это парашют с желтым, видите, колечко. А там был еще, или может есть. Сейчас я его глазами ищу. Этот был. Игоря Червоненко, такой же, как парашют, но я что-то его здесь не вижу. Может, то он остался. В полете один остался, вот он. Низко, но остался кто-то. С дырками в крыле линяют голуби. Ну ничего. Пусть чуть-чуть. Да, это, кстати, по-моему, Игорь, да, подхвостник же есть, чуть нету. Оно потом, когда на компьютере смотришь, виднее, а вот так смотришь, могу ошибиться. Ну, больше вероятность ошибки. Ну, кидал я в этой четверке точно Игоря, вот это Энергодарский. Что Палыч его называл Энергодарским. Серая лускатая. Сейчас оно уже не буду тогда выключать камеру, сядет, я посмотрю, оно это было чи не оно. Вот так вот боремся с ветром, вот так вот тренируем голубей. И такая тренировка подороже будет многих полетов. Они очень сильно хорошо дает. Вот такие тренировки очень сильно, как сказать, влияют на физподготовку в дальнейшем. Вот видите, как он сложился и машет. Старается. Похоже, что да. Похоже, что это Игоря Червоненко. Вот это серое. Ага, да, теперь точно вижу, что оно. Это и есть вот это. Вот у него тут, вот оно, видите, бирюзовое колечко. Они с парашютом похожи, только я им кольца вот так вот специально одел, чтобы их идентифицировать легко. Разные. Все, ладно, пойду еще там кину кое-кого. Еще несколько штучек кинул. Там штук, наверное, около 10 всего кинул, но большая часть выпала. А кое-кто, видите, как сложился и прет. Вот она. Вот она тренировка. Сейчас их поймаю, но они уже подошли. Я пока тут потусил, походил, тут потрях их немножко, потому что когда их сильно задувает, потряшечка всегда помогает. Ну, как всегда, обычно помогает. И сейчас тоже. Я их потряхнул. Вот они подтянулись, да, видно, что тяжело им. Ну, уже к дому подошли, самое главное, уже низко. Можно сказать, что все хорошо. Так, в принципе, вот эта последняя партия гору-то и не взяли. Да и те особо горы не брали, но эти вообще низко были. Их как-то сразу сдуло. Это 49-я. Сивый 49-й, молодой, точнее, наверное, голубочка это будет. О, видите, подошли к дому чуть-чуть, немножко хотя бы гору чуть-чуть взяли. Ну, приподнялись хотя бы, не совсем над крышами. Что-то с фокусировкой, то ли в настройках что-то, то ли что-то мне не нравится в последнее время, как у меня фокусирует голубя в полете. Да и не только в полете, вот на перекладине, вот тоже сейчас попробую на перекладине. Сейчас нормально. Сейчас попробую переставить другой режим. Вот, переставил другой режим и посмотрим, есть ли разница. Пока не понял.
Все с дранными хвостами, с дранными крыльями, но упираются. А это самое главное. Так, это 1-2. Вот он, по-моему, вот он, не-не-не, или где. У всех такие хвосты подранные, что я даже не пойму. Да, вот это с краю 1-2. Единственное, со светлым хвостом, а точнее то тем, что от него осталось. Они уже на посадке, здесь над домом. Да, 49-я это вообще уже облетанная. Вот это она у меня уже и в покрытии бывала. Когда вот это были ролики, где в точках голуби. Вот это она там, по-моему, пару раз точно было. Так, а это, кстати, вот это не кондиция. Вот это что у Сергея Павловича была, что он забраковал ее. Так к ней приклеилась кликуха, не кондиция. Страшко такое, видите, какой ужас. Но при этом пока она здесь у меня, ну, я не могу сказать, что летает, конечно, еще нет, но пока брака не показывает в полете. А там я сам видел, он был, действительно был. Посмотрим, что здесь. Вот она, 1-2. Так, назад переключаемся. Потому что плохо. Ну, короче, вот так вот. Вот такая была сегодня субботняя тренировка сегодняшняя. Всего, всем до новых встреч. Вот, оказывается, не все сели. Вот одно, ну я уже включился, когда оно здесь уже подлетело. Кое-кто, точнее, кое-кого сдуло. Ну ничего, молодец, пришел. Я уже ушел, было к дому, подхожу, смотрю, что-то тянется. Ну что-то серенькое, не знаю, что это, короче, что-то серенькое. Подтянулась. Ну, молодец. Ничего, ну сдуло. Бывает, конечно, плохо, но бывает. Самое главное, что старался, летел домой и прилетел. Это основное. На данном этапе это точно основное для меня. Чтобы они летели домой, садились дома. И все будет хорошо.